Здравствуйте, мои красивые, молодые, старые не очень, со всех городов и весей. Как говорится, мальчики и девочки, леди и джентльмены, сэри и сэрихи, здравствуйте. Так вот, очередной объект подошел к концу. Объект, я сразу скажу, был опять. Объект, я сразу скажу, был, ну, не особо сложен, но и не особо легок. Свои заморочки здесь были. Кстати, напарник мой руку здесь, можно сказать, отставил на этом камине практически. Заболела рука очень сильно у парня. Все, сейчас на больничный пошел. Ну ладно, не в этом дело. Так вот же, слепили мы вот такое вот сооружение. Получается камин полностью из бэушного кирпича марки. Марки, ребята, я вам честно скажу, такой марки даже не существует, блядь. Марки ХЗ-1, наверное, вот так этот кирпич называется, честное слово. Короче, если честно, кирпич, блядь, ну, бэушный и такой довольно-таки плохого качества был, честно. Но папка Артемка даже из плохого качества кирпича смог сделать хорошего качества камин. Поэтому получилось вот. Камин прямой, просто не угловой никакой, вот прямой. В профиль его покажу. Получился с двумя небольшими уступочками. Здесь первый уступочек для ставильни, туда стопок, пачек сигарет и спичек, там, я не знаю, кому что, или чаек там, кому поставить, кому пивко. Ну и вторая полочка, соответственно. Здесь они вообще будут, а он под отделку будет отделывать плиткой там какой-то, неважно. А здесь, короче, хотят большое бревно, короче, поставить. Вот такое прям во всю ширь будет бревно с выпиранием сюда. Ну, вот так выпирать будет. Ну, короче, красиво. Я по картинке видел, там вообще замечательно. Я думаю, потом попасть бы сюда, когда отделанный будет камин, заснять его, хотя бы фото его. Интересно. Вот, затопили его. Камин сырой, на улице, как видно, жарище стоит. Кстати, сегодня 8 мая. Всех с 9 мая поздравляю с великим праздником Великой нашей Победы. И так вот, жара стоит невыносимая на улице. Камин только склали, сложили, построили. И получается, и то затопился он исключительно. Вот так вот. Ну так вот же, получается у нас на всю сию постройку у нас ушло 5 дней и одна сломанная, ну, покалеченная рука. Короче, вот так. И того, и того. Получился прямой. Вот эту перемычку я делал, перекрытие камина, как видно, безарочное здесь. Ну, все же под отделку. Здесь, получается, я эти кирпичи скреплял двумя шпильками на 12 полностью. Они пронзенные и гайками стянутые. Все намертво. Все сделано по ГОСТу, по фэншуй. Труба шестерик, ну, 25 на 25 внутреннее проходное отверстие. О, что-то дыманул каменчик. Вот огонь перестал гореть. Ёшкин кот. Задымил. Ужас. Ужас. Ладно, задымил камин. Но горел. Задвижка тут у нас. Все как положено. Работает. Ёшкин кот. Ну и, короче, вот такие вот дела. На этом, я думаю, пойдем пока. Не будем тянуть. Всем пока. Увидимся, услышимся. Когда на следующем объекте. I like to move it.